Всем привет, меня зовут Вика. Давайте посмотрим новый расклад Таро для мужчин. От чего ей сносит крышу? Как всегда, настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями и смотрим, в каких энергиях вы сейчас пребываете. Вы как-то вот сейчас ушли больше в работу, в заработок. Личной жизни я не вижу от слова совсем. Вы себя даже, я бы сказала, что вы добровольно даже вот себя как-то оградили, да? От чего вы себя оградили? От женщин вы себя оградили, потому что, смотрите, у вас есть некая обида на женщин, есть такой момент, что женщины корыстные, женщины предательницы, да, женщины могут делать больно. Но вот такой момент, осадочек остался. Это, я думаю, скорее всего, это родом из прошлого проигрывается, из прошлых отношений. Поэтому вы личную жизнь вот поставили на паузу. Да, это могут быть какие-то небольшие знакомства, но это всего лишь может быть флирт. Это такое, знаете, ну, больше дружеское, что ли, общение. Я не беру во внимание одноразовые связи какие-то, но на серьезные отношения вы особо не настроены. Плюс есть некоторая усталость. Есть усталость от отношений. Это особенно касается тех, кто вот, ну, не очень давно разошелся, да, у кого еще вот свежие раны, да, душевные. Кто помнит еще весь этот вынос мозга, все эти скандалы. То есть осадочек такой остался, что вы уже очень и очень настороженно будете относиться к новым отношениям. Поэтому вы углубились плотно в работу, вы заняты заработком. Причем может у некоторых проигрываться смена работы, да, либо же смена какой-то деятельности, смена, может быть, я не знаю, там профессии, ну то есть по-разному может проигрываться. Но у вас есть вот именно, знаете, вот цель заработать побольше денег, да, вот побольше какой-то свободы вам еще хочется, что ли, да. Вы, возможно, даже задумываетесь над тем, чтобы заняться вот именно собой, своим каким-то досугом, своим любимым делом. Вы хотите в какой-то степени даже покайфовать от того, что вы остались один, да. С одной стороны, да, личной жизни у вас нет, как таковой, вот серьезных отношений я имею в виду. Но с другой стороны, вот вам хочется немного отдохнуть от вот этой суеты, от выноса мозга. Вам хочется отдохнуть, потому что вы этого наелись досыта, и сейчас вы не торопитесь. Да, где-то там в душе вам хотелось бы женщину, но особо вы не суетитесь. Особо вы ничего такого не делаете, чтобы там где-то специально ходить, знакомиться, искать, специально заводить отношения, там, да. Одно дело где-то там покрутить романы направо-налево, да, разок-другой. А другое дело – это серьезные отношения. Здесь и финансовые вложения нужны. Здесь и, ну реально, здесь важна внутренняя какая-то открытость и внутренний настрой важен на новые отношения. Я у вас пока не вижу этого внутреннего настроя. Так, что еще происходит в вашей жизни? Коротко смотрим. Вот реально, у вас, знаете, сейчас еще может проигрываться ситуация, когда хочется все чаще побыть одному, хочется какого-то спокойствия, хочется делать то, что вы хотите, чтобы никто вам мозг не выносил, да, вот не командовал. Вот даже, может быть, некоторые из вас кайфуют в этом плане. Вот вы кайфуете от того, что ну, никто не клюет вас, птички-мозгоклюйки вот этой рядом нет. Вы захотели, вы купили что-то, вы захотели, вы пошли куда-то, то есть куда хочу, туда лечу. У некоторых может проигрываться, что еще вы решили посвятить свою жизнь детям, да, особенно те, кто, допустим, живут с детьми, либо же, ну, взяли на себя так плотно обязанность там воспитывать, учить детей. Вы решили, возможно, заняться именно детьми.
Поэтому вот, ну, как-то я не вижу, чтобы личная жизнь у вас пока так прям развивалась. Плюс еще есть друзья-приятели, да, которые, если надо, они могут вас там позвать куда-то, да, чтобы развеяться. То есть, ну, такого прям, чтобы депресняк прям, ну, я не вижу. Ну, абсолютно я не вижу. Вы скорее стали уже более закаленный. Вот такой вот вы закаленный именно морально после ваших передряг жизненных. Вы стали жестче, вы стали более такой, может быть, радикальный в своих действиях, решениях. Вы стали, может быть, более таким, более колким на язык, более взрывным, может быть, характер вспыльчивее стал. Ну, то есть свой отпечаток есть здесь. Но, тем не менее, давайте-ка смотреть, какая же дамочка пришла к нам, от которой, вернее, у которой сносит крышу. Почему ей сносит? Итак, что за дама к нам пожаловала сегодня? Так, с ней вы на расстоянии, с ней вы, скорее всего, либо же не общаетесь очень давно, либо редко общаетесь. И то это, если общение происходит, то оно на каких-то либо повышенных тонах, какие-то выяснения отношений. Дама, которая любит красоваться, которая любит, чтобы вот ее кружили, ее хотелки исполняли. Она довольно непростая, она очень любит людьми командовать, она любит управлять людьми. И, ну, вот такой, то ли склочный характер у нее какой-то вредный, противный, ну, скандальный такой. Она может придираться, она может быть вечно недовольной. Вот знаете, как в анекдоте про тещу, да, вот, не знаю как, но не так. Вот приблизительно такого плана. Да, это была ваша любимая женщина, но с которой вы сейчас не вместе. Она и поучать вас любила, ну, в общем, полный трэш. Давайте-ка теперь смотреть, почему же ей сносит крышу, да? Сначала давайте посмотрим, как она поживает в двух словах. Это для тех, кто интересуется, как она там. Так. Любительница сильных мужчин, любительница, когда ее кружат, когда ее задаривают деньгами, любительница интима, любительница, когда, вот знаете, ну вот реально ее хотелки исполняют. Причем эти хотелки должны исполнять мужчины такие, ну, денежные, статусные. Ей хочется, чтобы ее полюбил статусный мужчина, серьезный, с деньгами, но пока у нее не получается, у нее сейчас хреновезное такое состояние, у нее абсолютнейшее одиночество. Да, по жезлам прыгает периодически, я не могу сказать, что очень часто. Даже вот как-то у нее с этими жезлами что-то не складывается. Вот не складывается. Даже здесь вот у нее пауза. Да, у нее не такие частые эти прыжки по жезлам. Ну, потому что, знаете, вот, ну, не первый раз уже это выпадает у нас в раскладах. Мужчины очень четко просекают, что ей надо, что она большая любительница денег. Ей хочется вот любви, но ее нет. Состояние полного одиночества, состояние, знаете, какой-то ненужности, что ли. Вот может даже проигрываться, что она, ну, в таком каком-то апатичном состоянии, что-то она так загрустила, что вся жизнь пошла не так, все пошло наперекосяк. Вот не вижу я у нее счастья в личной жизни, абсолютно. Вот пентаклевая дама выпала. Человек полностью материальный. Ну, основа у нее, знаете, вот в приоритете у нее деньги, материальные ценности. Если у кого-то любовь стоит и отношения, семья на первом месте, то она абсолютно вот материальный человек. Да, она страстная, да, она активная, да, она может даже с мужчинами проявлять какую-то инициативу. Она может сама знакомиться, она может сама в гости приглашать. Вот такого плана женщины, ну, грубо говоря, они сами, да, вот залезут к мужчине куда надо и куда не надо, главное не сопротивляться. Вот они полностью берут в оборот, если мужчина нравится. Вот такого плана женщины.
они такого наглого склада характера, особенно если это касается какой-то ее выгоды. Вот она напролом пройдет, чтобы достичь своей цели. Сейчас у нее, некого доить, у нее нет такого вот спонсора, у нее нет любви в жизни, у нее нет серьезных отношений. И на перспективу, вот в ближайшее время я не вижу, чтобы у нее какие-то короли мужчины попадались. Вот она загрустила. Почему же у нее сносит крышу? Давайте смотреть. Так, почему же она загрустила? Что ж такое? У нее сейчас вот вообще какая-то непонятка в жизни, неопределенность в жизни. Так. Во-первых, ее очень сильно огорчает. Это касается особенно тех из вас, кто периодически знакомится с женщинами, да, может быть, у кого-то из вас там появляются временные пассии. Ее очень сильно злит, когда вот кто-то вот из ваших общих знакомых ей доносит, рассказывает, что вот он там прошелся с какой-то блондинкой, да, вот у него отношения с кем-то там, да, о вас я имею в виду. То есть ее это очень бесит, потому что у нее личная жизнь не складывается. А как это? А вдруг вас где-то видели женщиной? Хотя на самом деле эта женщина, может быть, была всего лишь коллега по работе. Может быть, это просто соседка. Может быть, это какая-то одноразовая ваша подружка, да? Но вас заметили. То есть ее это бесит. Плюс еще ее бесит, что вы абсолютно чувствуете себя, как ей кажется, свободно и уверенно вот именно в плане отношения к ней, да. Вот она думала, что вы побежите за ней, да, что вы будете там пороги оббивать, как-то мириться, что-то там налаживать, да. А вы закрылись полностью. Вы стараетесь либо вообще с ней не общаться, либо там, если у кого есть дети, допустим, по каким-то вопросам, может быть, денежным, по вопросам детей, даже если общаетесь, но вы абсолютно себя вот с ней ведете равнодушно, так скажем. Знаете, вот такое ощущение, что вы вот включили игнор по отношению к ней. Напишите в комментариях, есть такой момент или нет. Ее очень сильно бесит это, у нее сносит крышу. Как это? Она такая звезда-королева, а вы даже не пытаетесь никаких поползновений. Вы не пытаетесь ни назад вернуться, ни в гости там пригласить. То есть даже тот же романчик закрутить с бывшим, да, вот как говорится, за рюмкой чая, и то вы ее не приглашаете. У нее сносит крышу, что даже с вами она не может пошалить, почудить. Так. Она даже, я вам скажу, она даже ностальгирует, она вспоминает семью, когда вот вам было хорошо вместе. Она вспоминает вот именно скорее начало ваших отношений, может быть. Когда это была вот любовь, комфорт, да, вот может быть там дети еще были маленькие, в таком плане. Она, кстати... Она не отказалась бы, чтобы вы позвонили, либо написали ей, но именно вот проявили к ней какой-то интерес, что ли, да. Вот ей настолько хреново, что она уже от вас, да, казалось бы, это бывший, все, уже все горшки побиты, разбиты, но она даже с вами не прочь зароманить, она не прочь даже с вами... утешиться, что ли, вы понимаете, о чем я говорю. Потому что с другими мужчинами у нее этого не получается. Вы тоже к ней никаких поползновений не делаете. Поэтому у нее сносит крышу, она уже не знает, что делать, куда бежать, куда податься. Поэтому может проигрываться вот реально какое-то такое депрессивное, у нее апатичное настроение, ей грустно, ей плохо, ей одиноко. Человек не знает, что будет дальше. Вот ей очень хочется любви, хочется страстной любви. Вот она загрустила, заскучала. Она настолько одинокий. Вот знаете, мне ее хочется просто вот чисто по-человечески пожалеть. Не потому, что она такая вся распрекрасная, а просто вот чисто именно по-человечески. Человек, который абсолютно, как-то никому не нужен. Мужчины ее поматросили и бросили. Да, вот бывший муж, вы, то есть, тоже поставили жирную точку. Ничего не хотите, не делайте поползновений, чтобы быть с ней. То есть,
Я не вижу здесь ни подруг, я не вижу здесь особых каких-то таких близких людей, с которыми она могла бы так поделиться. И она реально вот человек, которого просто можно пожалеть. Но в том, что она одинока, ну как бы она сама виновата. Поэтому здесь даже как-то и неуместно жалеть, но все же. Вот как-то так, ребята. Так что, ну это бумеранг в действии, в принципе. За все воздается. Поэтому всегда нужно думать, прежде чем какие-то гадости делать, говорить. Это все равно рано или поздно, но аукнется. Вот такой был расклад. Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями. И всем пока!